Цвет-то какой! Прям будто не из новичков сказочек, а из моих правильных снов. Как он будет гармонировать с моей командой. Только вот вяленький он какой-то. Алло, товарищ! Я спрашиваю, ты чего грустный такой? Да жизнь как-то не сложилась. О, как? Ну, знаешь, каждый сам кузнец своего счастья. Я говорю, каждый сам кузнец счастья своего. Кузнец каждый из своего счастья сам. Фу ты, депрессия ужасная. Нет, с этим сна не сделаешь. Давай еще посмотреть. А ведь и правда я хочу быть зайцем. В смысле? Кузнецом своего зайца. В смысле? Счастье. Молодец. Хочешь перестать грустить и заняться делом? Могу тебе помочь. Оно к счастью приведет. А как же, зайка моя, конечно, приведет. А что я должен сделать? Снится. Ой, а я что делаю, не снюсь? Ну. Это не сон. Заяц, очнись. Ты вообще понимаешь, где ты находишься? Кто перед тобой? Ой, правду, где это я? А кто вы? А где сновичок? Отвечай по порядку. Дети спят. Сновичок в командировке. Я Храпелкин. Короче, делаем сон про зайцев, про счастливых. Участвовать будешь? Буду. Молодец. Про каких зайцев? Не про зайцев, а про знаков. Про зайцев и про знаков. Про всех будем сон делать. Нам их много надо, да? Да. Ну вставай, знакомься с коллегой. Где подушка? О. Ну? Что у него там еще? Ой! Это еще мертвые! Домой! Ух! Да их там куча целая! Мои поросята ходили гулять, счастливы, мы семьи.
Рюгать. Ух ты! Круто у него получается. А на свинью вроде не похож. Ты погруби мне на свинью. Я повелитель черного и белого, великий Храпелкин. Хрючелкин. Храпелкин. Ну, Хрюпелкин. Успокойся. Не мельтеши, успокойся. Да я спокоен. Как сытый боров. Да, значит, что вам картинка нравится? Энергичный, жизнерадостный, но цвет. Ну что это за цвет? А ты знаешь, я тебя по-дружески перекрашу. В серый! Не хочу! Не буду! Что тебя спрашиваю? Старичок, помоги! Надоело мне бегать. Иди сюда. Иди сюда. Если ты имеешь что сказать, говори сейчас. Я, в общем-то, не собирался разговаривать. Я вообще не хотел поднимать эту тему при ребенке. Не Но если ты настаиваешь... что ты постоянно при ребенке. Не при одном, так при другом. Не прикрываешь это свое ребячество. Не пора ли взрослеть, а? Это ты говоришь, не пора ли мне взрослеть? Это ты своим примитивным двухцветием говоришь о зрелости. Да о чем вообще говорить? Хорошо. Каждый, 4. охотник, Что ты желаешь? Чувак, словами не понимает. Хорошо. А вы ко мне что? спрашивай. А моего не трогай. Как вовремя ты появилась, это Кэт. Спасибо. Да можно просто.
Катя. Спасибо просто, Катя. Кстати, а чего это ты здесь вообще делаешь? Ты же у нас вроде бы тоже любитель черно-белого. Да не, я теперь, граффити занялась. Я теперь все перекрашиваю. Ух ты! Я теперь с вами, с цветными. Как же ж больно-то, а? Ага. Да вы чем же так? Вот, подушкой. Фу, ты еще и цветной. А где все? Где черно-белость? Где серость? Где серость? Где все? А что с этим-то делать будем? А давайте его перекрасим. Точно, давайте я его Не перекрашу. надо! Не надо меня перекрашивать. Ух ты! Ай! Ты видел? Слушайте, а где мой брат? Ты куда брата дел? Но никуда его не дел. Вон он.
видела. Я такой сон видела. Ну, значит, стою я такая вся звезда. У меня в гостях олимпийский. Так. И тут приходит повелитель черно-белых снов. Ой, я ему как шандарахну подушкой. И тут вокруг все такое цветное. Цветное! Мне снился цветной сон. Там был медведь. Он играл на контрабасе. Да ты что? А звали его. Галя, ты там была? Вау. Да это что, ребят? Вот я видела цветной сон, в котором был наш веник. Вау. Но, послушайте, самое удивительное, Что мы помним Наши сны. А вы помните, какой сегодня день? день рождения веника. Вот. Только он теперь не веник. Он теперь гениальный. Давайте его разбудим.